Это не пожар. Это настоящий камин. Круговой камин. По кругу можно идти и наслаждаться огнем. Тепло, хорошо и красиво. Вот так вот у меня дома классно. А это вот уши или ноги? Кто это скажет? А это глаза, перевернутые ноги, значит, получается как-то так. Да, ну то есть у кого насколько хватит воображения. Мне вот показалось, что это ноги и глаза. Или уши кота. Непонятно, что это. Вот это точно. Морковка или елка. А вот это что? Это, например, могут быть ежи. Ой. Боже мой, вот как действует сладкое на человека. Слишком много сладкого тоже вредно. Срочно нужно что-то горькое. А я иду в другое место, там что-нибудь съем.